А использование жидкостей для розжига, там, бензина какого-нибудь, это категорически запрещено. Почему? Это риск неконтролируемой вспышки пламени и очень серьезных ожогов. Только специальные безопасные средства для розжига. Хорошо. И размер поленьев тоже важен. Слишком большие могут привести к тому, что пламя будет, вырываться из топки. Ясно. Так, дымоход чист, дрова правильные. Но ведь сам огонь, он же все равно остается источником искр. Конечно. И вот тут, судя по всем материалам, которые мы смотрели, ключевую роль играют защитные экраны. Насколько они вообще обязательны? Для классических дровяных каминов практически все источники их рекомендуют как обязательный элемент.